Представляем вашему вниманию веб-приложение NextGIS LES. В этом видео мы расскажем о создании приложения 4 к лесной декларации в соответствии с приказом Министерства природы номер 539. Сначала создаем лесосеку. В данном примере мы добавим ее через указание азимутов и расстояний между поворотными точками лесосеки. Заполняем поля атрибутов лесосеки и сохраняем ее. Для добавленной лесосеки создаем приложение 3 к лесной декларации. Заполняем необходимые поля, настраиваем макет и сохраняем приложение. Теперь можно перейти к формированию приложения 4. Выбираем только что созданное приложение 3 и попадаем на страницу настройки макета приложения 4. Здесь, в выпадающем списке, выбираем систему координат, в которой хотим отображать местоположение поворотных точек. Приложение 4 сформировано в соответствии с новыми требованиями.